час ми з тобою мої. Ребята, 11 ге, ви готові? Чуєте? 11 ге, ви симпатичні. Так! Відкриті. Так! Шумні. Так! Непередбачувані. Так! Що-що? Уже простили, мы вас не подведем. Да-да-да, любимым педагогом, веселым, добрым, строгим, мы песенку поем. Да-да-да, что не всегда учили, вы нас уже простили, мы вас не подведем. Сюда все шли, сочинения и все романы, переводы в книги словари, и все знали я даны на память. Остается в памяти всегда жизни школьные лучшие моменты, наши школьные эксперименты. Сколько будет их еще у нас, все пролетело как на великолепный. Но ведь 11 это немало, и все мы знаем, что немного устали. Овощи практиковали, знали, нужно не лениться. В жизни все ведь пригодится, Менделеева таблица. Нас уже совсем добило, честно вам хотим сказать нас. Тебе я с ума сводила, пусть летят, пусть торопятся наши года. Будем мы помнить ваши уроки всегда. Теперь будем только сниться школьной жизни веселой карусель. Все придет, пролетит, как птица, и теперь будем только сниться школьной жизни веселой карусель. Два библия директора в нашей школе есть. Нам всегда подскажут, что и где прочесть. А проголодаемся тоже не беда. На столовой выручат наши повара. А завхоз хозяйственный пристально следит. Нужно где покрасить, где подмыли. В школе все сияет, в школе все блестит. Знаем это точно, персонал не спит. Если нужно срочно, список наберет. Секретарь ответственный документ найдет. Ну а если плохо вам и что-то заболит, вам, друзья, поможет школьный айболит. За собою двери школы тихо затворю. Эту первую потерю я с тобой делю. Эту радость и надежды, что тревожат нас, я делю с тобой сегодня, пригласив на вальс. Этот синий вечер летний закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя. Словно снегом заметает грустным вальсом зал. Что любовь такой бывает, прежде я не знал. За окном плывет и тает теплый свет рябин. За окном июньский вечер в синеве рябит. В вальсе слышится тревога и разбег дорог. В вальсе слышится последний наш с тобой звонок. Этот синий вечер лет
закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя. Словно снегом заметает грустным вальсом зал, что любовь такой бывает, прежде я не знал. Среди вальса звонкий смех подруг, а ребята в этот вечер повзрослели вдруг. Все решил в последнем вальсе, я тебя кружу, и сейчас тебе, наверное, о любви скажу. Этот синий вечер летний закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя. Словно снегом заметает грустным вальсом зал, что любовь такой бывает, прежде я не знал. Что любовь такой бывает, прежде я не знал. Не знал. Первый погожий сентябрьский денек, громко входил я под светлый свод. И первый учебник, и первый урок, так начинаются школьные годы. Школьные годы чудесные, с дружбой, с книгой, с песней. Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы. С детских лет от взрослыми спешили мы, торопили школьные года для того, чтоб детством дорожили мы. Надо с ним расстаться навсегда. Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла. Когда уйдем со школьного двора, и станет потом ничто не повторится для нас. Всегда открыто школьный день. Помню, мы затихли среди урока. Плыл в окошке белый, плыл вдали. Видимо, надеждой и упреком служат человеку журавли. Я с тобой делю эту радость и надежду, что тревожит нас. Я делю с тобой сегодня, пригласит на вальс. Этот синий вечер день не закружил ребят. Я на школьный
обнимал последний, пригласил тебя, словно снегом заметает грустным вальсом зал. Что любовь такой бывает, прежде я не знал. Девятый класс, молчит звонок, апрельский луч упал на стены. Как долго тянется урок, впервые ждешь ты перемены. Сидишь за партой у окна, глядишь тревожно и туманно. А за окном стоит весна, а за окном стоит весна, весна по имени Светлана. Весна по имени Светлана. Не повторяется, не повторяется, не повторяется такое никогда. Скажи просто, все, я передаю тебе эту шарик родителям.
Теперь родители будут говорить эти слова. Родители. Так, посмотрели на этот шар. Что нарисовано? Белый. Русалка. Русалочка. И почти как золотая рыбка, правда? Вот я хочу, чтобы этот шарик перешел так друг от дружки, и каждый сказал, вот что бы он хотел, чтобы эта рыбка, так сказать, подарила именно вам, чтобы она принесла вот вам жизнь. Согласны? Да. Не слышу. Согласна. Да. Я первая. Лидочка, пожалуйста. Вот именно для вас, что бы вы хотели, чтобы эта рыбка принесла и подарила, да? Что вы себе хотите больше всего на данном этапе, вот сейчас, сидя за этим столом и последний раз только что побывавший в школе. Пожалуйста. Я хочу всем пожелать крепкого здоровья. Себе. Что рыбка должна тебе принести, Людочка? Что ты больше хочешь для себя? Бабла. Да, вот Влад уже сказал, бабла. Больше. Ну, она сказала здоровье, правда, Людочка? Здоровье, везение. Что Настеночка хочет, чтобы ей подарила? Мерседес еще. Квартиру, машину. Завод автомобилей, короче, да? Да, я хочу себе счастья, любви, удачи, чего желаю вам всем, добиться успеха. Я желаю себе всегда идти к своей цели. Юля пошла к цели. Добрый день. А Дениска, наверное, хочет стать олимпийским чемпионом. Нет, он хочет денег побольше. Бабло. Стать олимпийским. Денис. Ну, а денег нет. И жить. А я-то такая думала, что так нужно. А я хочу тебе пожелать здоровья, счастья, успеха. И добиться своей цели, самой главной цели. Я хочу хорошо отучиться, найти хорошую работу и жить. Тёма, жить найти или приобрести? Я могу. Хочу как-то. Да, жениться успею. Здоровье, счастье, любви. Что ты хочешь? Олечка, что ты хочешь? Оля, что? Здоровье. Здоровье. Здоровье самое важное, главное в жизни. Будь здоровья, будь всего. Желаю вам больше здоровья, человек. Привет, Саня. Здоровье будет жить. Ну ты взяла. Ну хочу себе пожелать побольше счастья и здоровья. Здоровья будет все. Леша, Леша, ну надо сказать, обязательно. Леша. Ну что я скажу? Вот что хочешь больше всего, то и скажи. Что я хочу, чтобы мы каждый год встречались вместе с классом. Молодец, умничка. В Голливуде. Где-нибудь. Ну все же хорошо устроились. Ну я уверен, что все очень хорошо. Удачи, успехов, здоровья, любви и денег побольше. Итак, я хочу, чтобы эта рыбка давала возможность вам помнить о нас о школе. Не забывать и приходить к нам. Вы знаете, что мы же всегда желаем вас видеть, несмотря на то, сколько лет уже пройдет после окончания школы. Поэтому мне бы очень хотелось, чтобы рыбка мое желание исполнила. Пожалуйста. Просить здоровья и чтобы хорошо голова соображала, когда будет все. Не только когда здоровье, а когда и голова хорошо работает. Передавайте. Передавайте. И мы себе, вы можете вот именно... И нам, и нашим детям, скажите, пожелать можно только одно. Здоровья, удачи,
И всегда берег во всех путях, во всех начинаниях. Чтобы они пришли ко всему, что есть в душе, какие пожелания. Здоровья здесь вы уже сами себе и вам пожелали, я, естественно, присоединяюсь. Значит, завтра утречком пойдем встречать сумму. Чтобы вы запомнили, это как нам в школе в свое время говорили, что это солнышко, оно уже освещает, будет светить вам совершенно, освещать другую дорожку. Оно будет освещать вам непростую дорожку, это поступление, учеба и дальнейшая работа. Вот давайте за вашу легкую дорожку, чтобы она вас легко прошла. Спасибо, спасибо. Класс, Лёха. Пожалуйста, я кто со мной кушает? Катюха! Ольга! Мальчики! А кто пойдет?